Всем добрый вечер. Спасибо, что вы, так, как говорится, еще тут остались. Спасибо, Алиса. Меня зовут Александра. И сегодня мы с вами поговорим про проект устойчивого развития и как они могут быть полезны для вас. Вообще, устойчивое развитие для нас — это развитие не только наших жилых районов, это также развитие среды, образовательной, спортивной, культурной, а также бизнес-среды. Для нас устойчивое развитие — это не просто комфорт, ответственность, но также и вовлечение жителей. Мы проводим опросы, мы собираем обратную связь, и сейчас мы видим, что для жителей важны не только товары и услуги, но и также ценности, с которыми они друг друга себя точнее ассоциируют. Поэтому жителям важно, как бизнес ведет себя в текущее время, какое у него отношение к своему району, к экологии, к сообществу. И поэтому мы активно развиваем проект устойчивого развития. Я предлагаю посмотреть сразу за первое полугодие 2025 года. Цифры говорят сами за себя. 14 тысяч человек приняли очное участие в наших проектах. Если углубляться в проекты сами, у нас 85 человек участвуют в буккроссинге каждый месяц. 38 новых жителей пользуются экообменниками каждый месяц. И это все активные, заинтересованные, замотивированные жители наших районов. Я немножко, наверное, пока эти слайды пропущу и расскажу, а как же мы хотим с вами коллаборировать, партнериться. У нас есть несколько вариантов взаимодействия. Это экообменники, где вы можете, где точнее жители могут прийти и сдать крышечки. Это контейнеры для сбора вторсырья. Это также контейнеры для сбора, точнее для буккроссинга, а также контейнеры для сбора одежды. Что важно? Экообменники, они достаточно такие менее, они маленькие по размеру, да? Контейнеры у нас более габаритные. Поэтому мы специально привели тут размерности ниже, чтобы вы могли оценить вообще возможности размещения ваших бизнесов. И что получается? На самом деле такая вин-вин-вин ситуация. Мы вам предоставляем этот экообменник или контейнер. Мы также дополнительно рассказываем о том, что вы установили в наших социальных сетях, а партнер занимается уже всеми дальнейшими работами по поддержанию работы этого экообменника. Давайте, скорее всего, остановимся на первом примере. Экообменник для сбора пластиковых крышечек. У нас партнер — это Вкусвилл. Это устройство, которое принимает пластиковые крышки на дальнейшую переработку. И это очень классный маркетинговый инструмент. Во-первых, целевая аудитория — это, скорее всего, семьи с детьми. Детям очень нравится приходить и сдавать крышечки. Это очень такая вовлекающая история. Мы советуем ставить экообменники в бизнесах с большой проходимостью. И, наверное, такой один из самых важных вопросов. Окей, я поставлю, сколько это ест электричество. За месяц, как 3 раза вы чайник вскипятите, примерно столько и ест. На самом деле они суперэкономные по электропотреблению. Поэтому, что хочется сказать, это все — это не только вклад в доброе дело, но это и классный маркетинговый ход, маркетинговый инструмент. И мы стараемся очень активно об этом рассказывать про то, как бизнесы стараются партнериться с такими эко- и соцпроектами. Наше партнерство, наши коллаборации с вами разделены на несколько этапов. Первый старт коллаборации. Мы публикуем новость о том, что вы разместили экообменник или контейнер в наших телеграм-каналах, в ВК и в нашем мобильном приложении, а точнее это раздел «Зеленое будущее». Размещаем также этот проект на эко-карте в мобильном приложении. То есть это такое первичное знакомство вашего бизнеса и с местными жителями. Второе — это 3 месяца сотрудничества. Мы снимаем видеоролики и размещаем в карточке проекта в мобильном приложении. Тут у нас идет еще уже более такой момент вовлечения активного жителя в сам проект.
И далее мы упоминаем проект в зеленом дайджесте, дайджест, который выходит у нас ежемесячно в телеграм-канале, в приложении. Мы публикуем каждый квартал посты и до 3 упоминаний «Москва для тебя». Тут уже вообще сам бизнес у нас, если можно сказать, интегрируется в экосистему А101, и вы получаете устойчивое присутствие в наших коммуникациях. Вот Полина сказала, да, то, что у нас уже в мобильном приложении более 60 тысяч пользователей. Да, вот, тут, вот можно сказать, какие у нас большие охваты и сколько людей увидит вашу инициативу, да, по интеграции вот, экообменников или контейнеров. Дальше что хочется сказать. Я упоминала эко-карты. Да? Что такое эко-карты, что это за зверь такой? Эко-карта — это карта, на которой мы помещаем бизнесы, которые реализуют социальные или экологические инициативы. Человек заходит, видит, где точки сбора вторсырья, где эко-контейнеры, где экообменники. И самое важное, что эта карта, она уже интегрирована в мобильное приложение. У нас нет никакой дополнительной итерации с жителями, мы не заставляем его еще что-то скачивать. То есть уже все внедрено. Для жителей это очень удобно. Он зашел, посмотрел, куда ему надо идти, что сдавать, там, одежду, крышечки и так далее, график работы. То есть это очень сильно, как это, можно сказать, супер user-friendly. Это, наоборот, подталкивает участника принимать, прошу прощения за тавтологию, принимать участие в таких мероприятиях. Следующее, вот тут, наверное, делаю такой мостик к предыдущему спикеру, к Полине, программа лояльности. Мы понимаем, что, конечно, классно, когда жители делают это добро на всей земле, но мы понимаем, что мотивация и поощрение — это тоже важно. Поэтому за каждое участие в социальных или экологических инициативах мы начисляем жителям бонусы программы лояльности. На что они могут их потратить? Первое — на эко-мерч, который мы делаем сами из переработанных материалов, а второе — это на скидки у партнеров. Так слайд называется «Зачем это вам?». Но на самом деле, во-первых, это реально увеличение и привлечение трафика и новых клиентов. Люди зачастую заходят сдать крышечки, а параллельно заходят к вам в магазин, в студию или в кафе. А второе — это повышение узнаваемости бренда. У нас довольно большие охваты, поэтому мы стараемся как можно чаще и мы стараемся рассказывать и в наших телеграм-каналах, и в мобильном приложении, и в ВК. Повышение лояльности клиентов для жителей реально важно, чтобы бизнес был ответственный и устойчивый, и дополнительные возможности для продвижения. Как вариант, это станет классным инфоповодом, опять же, для публикации в социальных сетях. Важный слайд. По вот этому QR-коду вы можете оставить заявку на размещение экообменника, контейнера второго дыхания или контейнера Rebooks, а также на сбор вторсырья из вашей точки. Если про первые 3 я вам рассказала, то последнее — это наш пилот. Если у вас образовывается бумага, картон, какое-то вторсырье, мы пилотируем сейчас процесс вывоза. Конечно, это все индивидуально, это зависит от объема, будет ли оператору выгодно или невыгодно вывозить, но в любом случае мы можем индивидуально это все проработать, если вам это интересно. Вот, в принципе, все. Спасибо большое.